говорить? Да. Здравствуйте, я веселая машинка Жи. Мы сегодня покатаемся по вот этой дороге. Посмотрите, видите, издалека парковка. Надо мне сходить в магазин. Только вот. Так, сегодня дождик, надо аккуратно сегодня, потому что скользкая дорога. О, какая скользкая дорога, смотрите. О, какая скользкая. Да ого, какая лужа. Ого, ямка была. Это знак называется 600 км в час, нельзя набирать. Мы едем. Едем. О, а вот 1 километр. Здесь знак парковка. Это что? Это буква П. Вот. Это называется буква П. Называется папи. Это значит, можно перепарковаться. Сейчас перепарковываемся. О, смотрите. Этот знак означает пешеходный переход. Вот вдруг может человек без машины пойти. Шагай вперед. Вот, может, я внимательно. Съезжаем аккуратненько. Тут мои машины припаркованы. Припарковаемся. Сейчас будет в магазин, и мы поедем дальше. Видим вот это знаки. Все, мы уже сходили в магазин. Теперь же так. О! О, какой-то знак. Знак природы. Это называется знак «Уступи дорогу». Какой? Знак пешеходный переход. Вот это знак «Уступи дорогу», а это пешеходный переход. Значит, мы внимательно смотрим. Так. Справа никого, слева никого. Машина проехала, а мы ее пропустили. Поехали. Ого, смотрите, какая скользкая дорога уже. А вот еще один знак. 50 км в час. Нельзя набирать. Знак «Скользкая дорога» может от дождей скользкая дорога. Вот сейчас уже заработавший знак. Снег – это тоже работающий знак. Значит, мы аккуратнее едем и снижаем скорость. И это мы ночью еще видим эти дорожные знаки. Так. Ребята, всем пока. До свидания. Это будет уже видео 5. Будет крутое видео. И не будет дождя. Завтра не будет дождя. Хорошо? До свидания. Мне надо пора на работу.